Чувак, как ты мог влюбиться в моего отца? Я не влюблен в твоего отца. Твой отец влюблен в меня. Эй, Зак, я захожу. Ты хочешь, чтоб я тебе взял крем для бороды, который использовал? Это сделало мою бороду намного более блестящей и полной, чем твоя, так что... О, я перерываю ваше свидание. Извини, не буду тебе мешать. И твоей бороде. Такой неряшливый и неопрятный бороде. Кстати, Гвен, на кухне есть пирог, если хочешь. Сделано мной, конечно. Зак не умеет готовить. Он знает только, как выдавать мертвую крысу за бороду. Майк, я могу поговорить? Зачем? Гвен горячая любит парней с бородами. Это мое свидание, а ее зовут Джина! Джина горячая любит парней с бородами. Майк, ты странный, бросай уже! Ладно, да, я думаю, что немного перегнул. Я просто завидую, что ты хочешь на свидание, а я нет, так что... Извини, чувак. Желаю хорошо провести время. Вау, хорошо, спасибо, чувак. Извини за это, не выпить ли нам? Борода Зака сосет! Ну хорошо. Черт, что ты... Блин, отпускай! Ой! Я побрею тебя! Нет, если побрею тебя первым! Я сделаю то, что должен. Попробуй! Спасибо. О, привет, Майк. Как тебе борода? Она клевая. Спасибо за совет. Окей, вау, это становится действительно опасным. Правда, да. Мы должны остановиться. Так ты будешь бриться? Твоя борода испорчена, Майк, а теперь перестань мешать моему свиданию. Ладно, иди к своей Гвен. Иди повеселись со своим новым лучшим другом. Майк, ты мой лучший друг. Нет! Что? Ты меня не заменяешь? Это ты о чем вообще? Нет, я не заменяю тебя, ты хороший парень. Веселый, трудолюбивый, полный энтузиазма. Твои лучшие качества в конечном итоге могут быть плохо представлены в этом сериале, но они существуют. Главным образом, через тонкие намеки на диалог или другие действия, показывающие нашу дружбу. Кроме того, ты платишь большую часть арендной платы, так что... Ты действительно так считаешь? Да брось, не будь идиотом, Майк. Спасибо. Джина, я вернулся. Да, она ушла. Поиграем в Smash. Конечно. О, черт. У этого стик сломан. Может, поменяемся? Нет, ты подарил мне этот. Мне решать. Нет. Иди сюда. Нет. Боже, ладно. Спасибо, Майк.